Опонував нашу розмову розпочати з новини про те, що пожежа виникла на аеродромі Морозольській у Ростовській області. Загоряння фіксується на стоянці літаків, а також у місці розташування інженерного батальйону на території авіабази. Відомо, що там базується 559 й бомбардувальний авіаполк. Схоже на роботу Гурма Егорочку. Ну, это похоже на работу неравнодушных, это как минимум. неравнодушными пользуются в том числе и горка, конфидентами, в том числе и службы безопасности Украины, силы спецоперации, службы внешней разведки. То есть это местное сопротивление, наши местные украинцы, которые живут на этой украинской земле, вплоть до Кубани. Это казаки наши запорожские, которые еще сотни лет назад двигались на Кубань, оставили, естественно, Станицы остались сами и далее проросли корнями в этих землях, сделали их украинскими в этом смысле. Ну, естественно, если на этой украинской-ростовской земле находятся почему-то русаки, которые бомбят нас, их надо сжечь. Ну, жгут. Я думаю, не первый, не последний раз. Разные механизмы вплоть до Владивостока. Ну, то есть получается от Ростова до Владивостока. Это украинская земля. Ростов это украинская земля. Владивосток это дальневосточная украинская народная республика. Зеленый Клын, который же горит, недавно мы с вами говорили, там 155-ю подорвали. То есть это все работа наших конфидентов, наших неравнодушных, которые помогают сопротивлению украинскому против вторжения российской армии. То есть этот аэродром Россия также использовали для, того, як бы, для авиабомбардирования, и, когда мы говорим про Украину. Ну, это Морозовск, рядом с Донецкой областью, там недалеко, севернее Ростова. Мы неоднократно, в 2014 году туда даже две точки заходило, минусовало псковских десантников, которые пытались там высадиться. Довольно-таки хорошо зашло. Потому Морозовскому уже чехлостил вдоль и в попереки дальними средствами поражения беспилотниками. Тем не менее, россияне -то его используют в качестве аэродрома подскока для армейской авиации и для тактической авиации. То есть до сих пор они понимают, что могут попытаться, по крайней мере, там ПВО как-то закрыться его используют, но ну, от ПВО, ПВО, ПВО может закрыть от тайра а от неравнодушных тоже закроет. если половина, допустим, обеспечения того же Морозовска это украинцы, которые фондовые, которые там сотни сотни лет живут, уж чего чего, а поджечь, допустим, аэродром, сухостой или сжечь, допустим, склад горючих смазочных материалов, который и так сам горит, там пичку надо поднести туда, куда надо, здесь без проблем. Тут і гур не нужен місті часу, достатньо да, местного сопротивления. Роман Григорович, відомо, що росіяни цієї доби запустили по Україні 170 дронів, а також дві ракети Іскандер, та, а також ракету Іскандер та С-300. Повідомили у повітряних силах. В цілому відомо, що вдалося збити 136 безпілотників. Також зафіксовано, тим не менше влучання ракет та 36 БПЛА у 13 населених пунктах. І Укрзалізниця, які вчора, до речі, ми про це говорили, продовжує говорити, констатувати про те, що росіяни атакують наші якби, залізничну інфраструктуру, намагаються вивезти ладу підстанції, які живлять в залізничну мережу. Чи є здатні вони в принципі досягти такого рівня, тому що вже є затримки із потягами? Дуже багато їх було сьогодні. Так курсували вони різними маршрутами. Может ли ну, довести ситуацию до критичной нашей зарезничной инфраструктурой, чини? Ну могут однозначно, если не противодействовать такого рода российским операциям. Там в чистом виде геноцид, то есть продолжаются удары по инфраструктурным объектам, которые обеспечивают жизнедеятельность населения. Это геноцид. вот уже та же организация Объединенных Наций признала геноцидом арабского населения действия такого же уровня действия, допустим, Сахара. Особенно сейчас, когда они начали э, атаку на газ. То есть там уже геноцид, э, уже ООН, это комиссия организации в признала. Непонятно, почему до сих пор она же не признала геноцидом украинского населения и действия россиян. Они еще, э, так, так сказать, масштабнее. Та же самая картина, только масштабированная на, э, на общее количество на населения, расширенная на общее количество площади. То есть... Ну, ждем, я думаю, как-то запустят эту тему через организацию озабоченных нас. Пусть хоть озабоченность выразят, выразят. Ну, или хотя бы признают геноцидными ударами такого уровня удары россия, Они однозначно будут их продолжать. Мы уже говорили, как этому противодействовать. Варианта два. Первый вариант – это усиление ПВО, плотности ПВО фронтальной. Второй вариант – это зеркальные удары. Зеркальные удары, ну, лучше, конечно, сразу дальними ракетами, то есть не беспилотниками, а дальними ракетами, баллистикой по Москве. Оптимальный вариант, пока первое, второе, либо первое, либо второе, либо сразу вместе не будет проведено, проведено, россияне будут дальше доводить до серьезной критической ситуации на железной дороге. То есть они, в принципе, если не противодействовать, они могут остановить нашу жизнь. Так, а ось це рішення ООН, так, про яке ви згадали, і кажете, що таке рішення необхідно відносно України, так, і визнання геноцидом українського народу. Чому немає цього рішення? Тут не допрацьовують наші дипломати, тут політична воля я не знаю, необхідна. Тобто, і що, в принципі, це рішення тоді може нам дати. Ну, Однозначно, це, це на наші зелені недорабатывають. Ну, а хто там, які там дипломати, ви на них посмотрите, Ларючник, на ларішників і ларішників Ну, які з них дипломати? Вот вопросы решили однозначно по признанию, то есть комиссия Организации Объединенных Наций по военным преступлениям признала по четырем пунктам геноцид арабского населения Палестины Цахалом под руководством Нетаньяху, то есть это вся, эта финанистская свора сейчас попадает под серьезный прессинг ООН. Причем не так это все просто. Как минимум доведут до суда Организации Объединенных Наций. Может и не попадет ни Таньяху а Международный уголовный суд, но в суд ООН он точно попадет. Или там кто-то его из принадлежных, которые непосредственно именно такого рода протестами управляют. Сахал убил десятки тысяч арабов, причем убил конкретно, то есть авиационными бомбардировками, то, что сейчас даже происходит в Пугаде, военными действиями непосредственными. Там десятки тысяч детей погибло от рук Сахала. У нас та же самая картина, только умноженная на 10. Там десятки тысяч погибло, у нас сотни тысяч погибло. А таких же самых действий россиян. Те же самые бомбардировки Мариуполя, как сейчас бомбардировки ГАЗа идут сахалом. Такое впечатление, что это все руководится с одного центра. Я уже говорил об этом центре. Это, это где-то конкретно сидят, эта система управления, это международная преступная группировка, которая проросла, низкая группировка, которая проросла и инфильтровалась в руководство нескольких стран. Как минимум в России это 100%, то есть это управление всеми процессами в России происходит как раз из этого центра сионистского. Не говоря уже об Израиле, то есть не Нитаньяху, Соединенные Штаты вот, притянул Трамп с собой этих сионистов на уровне того же Витков. А у нас они также проросли в нашу власть. Это контрразведка должна заниматься. Тут вопрос что контрразведки должны себя сначала почистить, некоторые спецслужбы почистить от этого сионистского влияния израильского, а потом зачистить еще и наши властные кабинеты от, от участия израильтян в принятии решений. То есть э, эти, так вот они, скорее всего, и не дают. Сами себя не поимеют называть, хотя эти могут, конечно, специалисты еще те. То есть эти же не дают провести вот такую операцию по признанию вторжения россиян в Украину как геноцидные. Ну и еще раз повторюсь. Десятки тысяч арабов погибли, и сотни тысяч украинцев погибли от одних примерно таких же самых плановых действий. Российской армии и Цахаловской армии. Опять же, с чего Цахаловская? Россияне, какой-то Вася Питерский, который нашел у себя израильские корни, поехал в Израиль, получил израильский паспорт, не выбросил российский, вступил в Цахал и убивает арабов. Такой же самый Вася Питерский 2, который не нашел у себя, допустим, израильских корней, потом вступил в российскую армию, убивает украинцев на Донбассе, в Украине, на оккупированной территории. Ну, то есть, я же говорю, с одного, с одного центра все это лепится. То есть примерно так, как воспринимают украинцы, можно с вами говорить, Вторжение в чистом виде, что мы делаем с россиянами, убивает. Как воспринимают арабы, как воспринимают палестинцы, допустим, этих, этого Васю Питерского, который приехал в Израиль, рассказал, что это исконно русская земля, вернее, израильская, ну, смысл один. Исконно израильская земля и убивает арабов. Что они с ними будут делать, арабы? Убивать их, ну а что они с ними будут делать? Конечно, для них это вторжение конкретное, причем Васи Питерского в, в, в Палестину. Вот и все. Это примерно ситуация такая же, если бы сейчас Валуев посмотрел на себя в зеркало, определил у параметры черепа и его с неандертальцами, сказал, что мы неандертальцы, и вообще-то европейцы, и вообще вся европейская земля, это неандерталия, и мы сейчас туда исконно русские неандертальцы сейчас туда полезли. Вот сейчас, скорее всего, так оно и будет, в конце концов. Потому что, видя, как, как допустим, схема действия Сахала, то есть израильтян против палестинцев, россиян против Украины, сейчас будет то же самое против Европы. Исконно неандертальские земли Европы должны вернуться в, как это сказать, лона про цивилизации. И ярый представитель неандертальцев это волны. Ну, это я это, конечно, с иронией, сарказмом некоторым, ну, примерно так это видится со стороны, сверху сбоку. Роман Григорович, у продовження теми атак, зокрема Росіяни переймають досвід збройних сил України та почали використовувати спортивно-тренувальні літаки, як 52 52-й для перехоплення дронів. Пише про це видання Defense Express, аналітики його констатують, що поки що це виглядає як добровільна ініціатива. Але тим не менше, якби є, є такі випадки. Чи може це говорити свідчити про те, що якби ну в принципі тоді наш досвід вірний, по перше, а по друге, про те, що в них не вистачає засобів ППО, і зокрема. для а, Москвы и на фронте. Мы с вами просто так третий год говорим, что оптимальный вариант уничтожения российских дронов с ДВ, двигателя внутреннего сгорания это легкомоторная авиация. То есть примерно ДВС-дрона и двигатель внутреннего сгорания, легкомоторный, примерно работают на одних высотах, с примерно одними скоростями. Ну, самолет, может быть, быстрее идет по разным причинам. А двигатель может просто мощнее. Но они примерно все работают до высот до 5 километров. После 5 километров начинают захлебываться двигатели внутреннего сгорания. Им для того, чтобы лететь выше, надо компрессоры ставить. Ну, то есть это целый геморрой, которым никто в принципе не занимается. Так вот, до высот 4-5 километров оптимальный вариант уничтожать дроны с двигателями внутреннего сгорания, то есть легкомоторными группами. А это как раз с легкомоторными самолетами уровня Як-52. Просто Як-52 это все-таки учебный самолет, но ну, по большому счету. Для чего Як-52 используется? Там нет пулемета, там нет прицела. Да, два места, может быть, снайпера можно брать и выполнять какие-то боевые задачи. Но это не основной все-таки вид. Это, это вспомогательный вид. Он тоже относится к легкомоторам. И только тогда, когда не хватает, допустим, штурмовиков, на этих высотах, а у штурмовики должны быть типа Эмбрайера с Таких несколько десятков разных видов, но весь смысл. Легкомоторная машина с очень дешевым часом налета, там где-то до 500 долларов за час, всего лишь это стоит. Не 5 тысяч, какой в 16 или 7 тысяч, а именно 500 долларов в 10 раз дешевле. Ну, естественно, эффективность в основном только днем. Почему? Потому что такого рода, если это Ярк-52, такого рода беспилотник, его можно только при визуальном контакте использовать. Вот, допустим, если бы это был штурмовик с ночником, ну, но вместо с прицелом ночного видения, тогда его можно еще и ночью было бы использовать, но, опять же, должны быть прицелы, которые определяют, допустим, определенный угол, упреждения очереди пулемета. То есть это целый, целый процесс. Не так это все просто. Легкомоторный, да. Я 52 легкомоторный и супертукана, эмбрайер легкомоторный. Но это небо и земля. Як-52 и Супер Тукана. Небо и земля. Но все и тот, и тот легкомотор. Поэтому надо просто классификацию понимать. А то, что россияне начали использовать все и вся, это, это говорит только о том, что э, большое количество у нас, во-первых, беспилотников, более-менее оно появилось. Большое имеется в виду относительно того, что было раньше и направление, то есть выполнение боевой задачи им приходится поднимать, в том числе Як-52, так как они все направления перекрыть не могут. Мы уже как с вами говорили, Россия 17 миллионов квадратных километров. Невозможно закрыть Россию от наших дальних средств поражений. Просто невозможно. У них нет такого количества средств поражения, чтобы можно было перехватить все наши беспилотники, все наши ракеты, если бы они у нас были. Вот у нас анонсисты есть ракеты лучше бы было наоборот не было бы анонсистов а были бы родители